Вітаю, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївани. З нами на зв'язку сьогодні астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і хочу поговорити про наболіли, так би мовити, адже США домовилися з Росією та Україною забезпечити безпечне судноплавство і унеможливити застосування сили в чорному морі. Що буде далі після 30-денної зупинки вогню в чорному морі? Чи буде взагалі Путін виконувати умови перемир'я? Бо ми вже бачимо, що вони е, роблять, зокрема з часів мінських домовленостей, і як це відбувалося тоді? У нас є дуже кричущий приклад, як буде цього разу. Ну по-моєму, єдина хотелка, яка не хотіли, именно... на Черном море вернуть свои корабли в Севастополь да, и в Крым, это как раз вот это э, перемирие на Черном море, я бы так сказал. Mm -hmm. еще, еще и с тем, чтобы проверять наши корабли, а не везем ли мы там оружие какое-то, опять останавливать, опять это устраивать все эти э, значит, э, э, досмотры, и это же будет все затягивать, э, все, все, что нашего зерна касается. Ну, Зеленский вынужден идти на все, что ему предлагает Дональд Трамп. Потому что мы же понимаем, если что не так, сразу нам отключат э, спутниковую разведку и сразу перекроют нам кислород, связанный с поставкой оружия. Поэтому Зеленский идет даже на самые выгодные условия, которые только могут быть для Российской Федерации. Это для начала, значит, перемирия на Черном море. А вот насчет того, будут ли бомбить дроны наши порты, в том числе Одесский порт, там Николаевский, значит, и другие, там Вилкова и Рени, ну это большой вопрос. Они просто могут говорить, а это же не с моря, направляются какие-то дроны. Это мы там суши. Uh -huh. Поэтому это выгодно исключительно только лили Путину и Москве, эти Черноморские перемирия. Они опять захотят досматривать наши корабли. Іноземні змі стверджують, що в угоді України і Сполучених Штатів Америки про цінні копалини криється дуже підступний нюанс. Багато з мінералів, які найбільше в принципі цікавлять Америку, знаходяться в районах окупованих Росією або ж під загрозою наступу Росії. Ми розуміємо, що доступ до природних ресурсів дійсно буде залежати від битви за схід України, де російські війська саме зараз. Просуваються, на жаль, тому як зазначається, деякі з мене з мінералів, включно з рідкоземельними металами, можуть видобуватися в найближчому майбутньому. І ось тут головне запитання: навіщо Сполученим Штатам Америки саме ця угода, якщо вона може бути буквально неможливою для видобутку, да, господі там же ну одні барики зібрались. Ми дивимося, що у них твориться ваші. Взагалі... А, значит, с, с, национальной безопасностью, советник по национальной безопасности Волс добавил журналиста в секретный чат. <свят> о чем речь уже там идет? Там полный абсолютный безлад, дорогие друзья. Идиоты да, дорвались до власти вообще. Какая-то шайка нищих вот этих а, значит, нью-йоркских распродавателей недвижимости, да, это какой-то ужас, и вот они это что-то собираются Диктовать, в том числе и значит, в плане того, что будет завтра, что не будет завтра, сможем ли мы добиться какого-то перемирия с ними там или нет. Но ну, таких ну непрофессионалов уже давно мы не видели после профессионала. Віктора Януковича. Я збився с вопроса, я немножко ушел. Я да, тем... Я питала про те, навіщо Сполученим Штатам Америки угода про редкие ну, земельні металлы, копалини, якщо по факту вони не зможуть їх видобувати, пока точаться бои на сходе нашей країни? Ну, Дональду Трампу нужно будет объяснить, если Раша не пойдет в 100 его дней, значит, на перемирие, да, и не будет этот месячный, как бы, уже окончательный и бесповоротный месяц перемирия, да, тогда он должен объяснить своим избирателям, почему он дает ленд-лиз Украины. Под вот этот замачивает 350 тысяч миллиардный этот самый, значит, ленд-лиз, ну, редкоземельные значит, участки, да, вот, которые не, он должен объяснить, почему если ну, надо будет давать оружие Украине. Потому что если оружие не давать Украине, то через полгода мы капитулируем э, точно. Да. Ну а почему сейчас еще идет декламация границ, разграничения? Раша полностью не готова на них. А, значит, а Дональд Трамп хочет забрать половину того, где они оккупировали Значит, Донецкая область, это прежде всего Волноваха, там очень много лития, что mm -hmm. очень нужно Илону Маску. А потом там, значит, Покровск, тоже там очень много, и там и урани есть. А в общем, вот Покровск, почему такая борьба в последнее время была за, за, за Покровск? Там еще сующий уголь, понимаете, в чем дело? А очень враг хотел просто забрать этот сующий уголь, чтобы у нас уничтожить нашу металлургию, потому что все заводы Рената Ахметова работали на, на коксующем угле. Вот поэтому сейчас будут там они рассматривать Запорожскую станцию, точно хотят. Дональд Трамп хочет отдать нам, Раша пока сопротивляется, но я думаю, все равно в конечном итоге 6 блоков будет у нас вместе с Энергодаром. Хочеться в це вірити, і цього ми дуже сильно чекаємо. Проте ось буквально Володимир Зеленський говорить, що у Білому домі Нині вірять більше Путіну ніж власній американській розвідці. Є досить прекрасний приклад. Зеленський навів тезу про те, що на Курщині, начебто, було оточення, і Трамп, начебто, просив самого Путіна зберегти життя українським солдатам. Як взагалі так виходить, що влада Америки стала повністю залежною від Росії? Ой, ну вони просто хочуть здружитися. с русскими, да, показать, что они на одной волне, что у них есть один общий враг, это Европа. Ну и между нами, дорогие друзья, я даже знаю внутреннюю кухню, они согласны на то, чтобы Россия напала Значит, на, на балтийские страны, тем самым развалить НАТО, чтобы Америка, как бы говорит, там мы уже ни при чем, мы выходим из НАТО, и нам и пятая статья нас не касается в конечном итоге. Они наоборот стравливают Рашу и Германию, понимаете, в чем дело? А потому что они видят в своем, в, именно Германию своим конкурентом в мире, как и Китай. Просто об этом никто не говорит. Mm -hmm. Все говорят про Китай, что у них там двухполюсный мир сейчас будет, они будут сражаться с Китаем. Но им еще главное, что уничтожить весь Германию, чтобы Германия там не выделялась и стояла ровно со своей экономической базой. Ну и, конечно, они хотят забрать весь Северный полюс вместе с Гренландией, таким образом полностью блокируя, значит, Северный морской путь для Китая. Ну и вообще они хотят просто сначала обласкать Россию значит, сказать, что какая она великая, великолепная, замечательная, а потом на Северном пульсе забрать все, значит, вот эти все шельфы, да, связанные с нефтью, с газом и в конечном о счете бублика <laughs>, дать Российской Федерации. Но мы же понимаем, с другой стороны находится ФСБ, КГБ, и оно выворачивается, оно не хочет заканчивать войну, идти на перемирие. И максимум, конечно, они придут к перемирию, но на 9 мая, чтобы украинские дроны не летели. Значит, как я вам всегда <laughs> сообщал, что <laughs> мы прям хотим 9 мая уничтожить все, что находится, движется на Красной площади. Но именно, я думаю, к 1 мая, где-то к майским праздникам, они такие будут тянуть это перемирие, затягивать. Сейчас мы слышим от Дональда Трампа, что они затягивают. Они специально хотят перейти планку 20 апреля, связанную не только с Днем рождения Гитлера, но еще и с Пасхой да, все, во всех конфессиях, чтобы показать тем самым, что Пасха им не интересует. Их интересует 9 мая. День всех смертных и смерти во всем смертном мире. Они как сатанисты будут праздновать именно 9 мая, и чтобы ничего не летело по ним, объявят, что да, личное перемирие наконец-то и настала. Більше того, саме зараз Росія намагається підірвати підтримку країни на переговорах, які нагадаю, відбуваються в Ріяді. Аналітики кажуть, що Москва насправді не зацікавлена у припиненні війни. Вона просто намагається сформувати вигідний їй наратив, як всередині країни, так і на міжнародній арені. Все ж таки, хочу запитати, що у вас чого хоче Кремль від переговорів насправді. Но он хочет, чтобы Америка перестала поставлять оружие Украине, чтобы не было никаких разведных данных со спутника. Ну и пока Дональд Трамп не созреет на ленд-лист для Украины, война не закончится. Они же будут смотреть как, как как это все будет развиваться в течение? Это же в Москве давным давно нет никаких стратегов. Там только тактики. Они смотрят, будут поставляться оружие. Когда оружие Байденовское закончится? Когда начнет изничтожаться вот это все, значит, накопление оружия в Украине? Да, и насколько нас хватит без того, чтобы американцы, то есть Дональд Трамп нам не поставлял оружие, или хотя бы по ленд-лизу, или чтобы Европа покупала уже американское оружие для нас, сколько патриотов они смогут закупить там для нас там, и так далее. То есть они будут, конечно, их задача, конечно, протянуть весь 25-й год, и чтобы мы в конечном итоге капитулировали, и чтобы Дональд Трамп нам не давал ничего, никакого оружия. Еще раз говорю, дорогие друзья, пока Дональд Трамп, не, не а уже от своего собственного имени, не, не, пос, не будут поставлять нам оружие, да, под редкоземельные минералы, участки, то есть некий такой ленд организовать, война не закончится. Может быть перемирие, но Раша будет тянуть до конца. Ну и самое главное, они организовывают летом, значит, у них опять учения военные на территории Беларуси, они начинают думать, Куда напасть? Либо на Киев, либо все-таки брать Балтийские страны. Ну, думаю, куда-то они внедрятся, потому что это лакомое кусок, лакомое зрелище, Дональд Трамп, прекрасный наш замечательный товарищ, да, который был завербован в 1987 году. Ну и, конечно, при нем нужно развивать все возможности, которые он предоставляет. Потому что такого шанса, как вот сейчас, не было никогда. У Російської Федерації, конечно, вони будуть стріміться, щоб і далі розвивати цю війну, і війна точно не закінчиться, Пока Дональд Трамп не почне поставляти аружя уже своєї республіканської партії. Окрім того, всього Кремль ще каже, що перемир'я можливе тільки коли будуть зняті санкції, зокрема з Росільхозбанку та з російських виробників, експортерів продовольства. Чи можливо зняття санкцій найближчим часом? Прям совсем на ближнем нет. А вот если будет перемирие, то да. То есть только когда Раша созреет, что она перестанет вообще стрелять, в том числе, вот как это было по Кривому Рогу вот, в последнее время, да, по Сумам, по Одессе, да, только тогда может что-то быть. И то сняты могут быть санкции только естественно, американские, а европейские сниматься не будут. А видите, как у них все плохо в сельском хозяйстве. У mm -hmm. них сейчас будет коллапс цен. У них пропадет сейчас не только яйца, мясо пропадет. У них пропадет э, все, что там необходимо. Э, зерна мало, все продали за границу. Хлеб может не доставать, там, картошка может пропасть, морковка может пропасть. Все что угодно сейчас будет пропадать, вплоть до того, что может даже не хватать каких-то ингредиентов для... Значит, для их щи, хоть зубы полощи, как говорится, московские щи. Поэтому у них очень трудная ситуация с продовольствием. Ну и самое главное, нечем сеять. Они прям, вот сейчас же надо засеивать чем-то. Они хотят снять санкции, чтобы импортные вот эти всякие, значит, зерна, да, импортные, семена просто поставили сейчас в Российскую Федерацию, чтобы они успели все это засеять. Ну и, конечно, все там сельское хозяйство трещит. Короче, могут быть в ближайшее время пустые полки, и все можно только по карточкам продаваться. Поэтому у них это очень важно, поэтому они хотят вот этот чтобы сняли свифт, у них был, а свифт вообще связан с Европой, дорогие друзья, а европейцы все равно могут быть против, поэтому треща трещит вся экономика, особенно продовольственного типа в Российской Федерации. Ну, надеемся на европейцев, что они выдержат и не дадут зеленый свет свифту. Действительно, надеемся, але у нас есть еще достаточно тривожні войны, потому что уже второй тиждень. А ми в інфопросторі чуємо про те, що росіяни можуть піти на сумщину, і це буде повноцінний ще один наступ ворога на нашу територію. Все ж таки, що скажете ви, як буде розвиватися ситуація саме на сумщині? ой, у них не хватает силы, тут просто даже такой символ, да, вот если у меня будете заказывать натальную карту, когда вы соляр или, значит, харарный вопрос, и вот жаба на развалинах, такой символ, нету, нету людей, чтобы туда что-то направить, все разваливать. то есть у них нету сейчас как бы такого четкого мощного резерва, чтобы именно направлять на сумму, они соберут этот весь Резерв к лету, когда у них будут уже вот эти всякие учения. И тогда действительно может быть 200-300 новых тысяч людей. Но до лета нет ни единого шанса что-то пробить, прорвать. А если они там подбросят каких-то корейцев, ну и что? Мы их всех уничтожим. Дивіться, какая еще история. Американская разведка попереджає, что Путин действительно может ударить ядеркой по Украине. Чем возможно это и когда? Дорогие друзья, это абсолютный вброс. Mm -hmm. Я знаю, кто этот вброс сделал. Это агент ФСБ, КГБ Толстый Это Сейчас это главный человек по разведке в Америке. Она работает на Москву, дорогие друзья, И вместе с такими людьми, как Т Такер Карлсон, да, который берет интервью. А тот же Илон Маск уже давно продался в Москве вообще. Вот эти все люди, они специально делают, распространяют фейки. Когда мы слышим, что они собираются развязать ядерную войну, значит точно ее не будет. Вот теперь 100%. Я вам гарантирую, именно в 2025 году ядерной войны не будет. Ядерная война могла быть в 2022 году. Кто был на моем канале, я тогда, у меня такие были истеричные эфиры, вы можете пересмотреть 2022 года, особенно октябрь, ноябрь, вниз. Подписывайтесь на мой канал, Латрос есть такой канал. Я прям, у меня была истерика, что вот-вот там могут взорвать. И действительно, прошел, пошел год, и мы узнали, что действительно октябрь-ноябрь 2022 года могли ударить ядеркой по нам. Но вот это у меня было чувство такое, по звездам были и через затмения катастрофические. Поэтому ядерная война могла состояться в 2022 году. Где-то в параллельном мире, в параллельной реальности она такие состоялась. Как вы знаете, все связано с 12 знаками зодиака, 12 домов гороскопа, 12 часов, 12 месяцев. И есть 12 значит, реальностей, в которых Ми живемо. і що паралельні міри? Ми знаходимося в одному з этих паралельних міров, а є ще один церети друзі? Mm -hmm. і от десь там могла случитися ядерна війна? Зрозуміло вас. Хочеться поговорити про найближче майбутнє, так би мовити, тому що 29 березня відбудеться сонячне затемнення. Чи може саме в цей день статися масштабний обстріл нашої країни? А, ну, всегда в затмении такие сложные ситуации, особенно это может быть а касаться столицы нашей страны Киева. А особенно сразу после затмения 29-30-31, чтобы направляться. Но слава тебе, Господи, это затмение не будет видно в Украине от слова совсем и никак. Чого? Наче ж дорогі, пишуть, що західні області і центральні щось трошечки побачить 2%. А там ні, ну це не думає, оно повне затмення буде видно в Гренландії, дорогие друзья. И в Канаде. Вот кому нужно приготовиться на ближайшие полгода, потому что затмение mm -hmm. проигрывается в ближайшие полгода. Значит, ждем нападения на остров Гренландия, значит, ждем, что-то там с Канадой могут происходить какие-то ситуации, стычки. Поэтому, если кому и надо бояться этого затмения, где оно наиболее видно и тотально происходит, это Канада, Гренландия. Я думаю, что-то начнется такое... Аховая, да, вот поэтому у нас нам, слава тебе, Господи, все нормально, более-менее спокойно. Западные области только по касательно пройдется. Это пол, не полное солнечное затмение там будет видно. Поэтому частичное такое, да. Поэтому можете особо не волноваться. Ну, желательно в период затмения никуда не ездить, не подписывать важных договоров, тем более не жениться с 26 по 1, 26 марта по 1 число неблагоприятно что-либо подписывать, тем более еще, еще ретроградный Меркурий, ретроградная Венера. Просто навлечете на себя беду. Ничего важного не подписывайте. И никуда не едете. Можете опаздывать там, в какие-то важные места. И можете вообще... Да вообще... травмоопасность большая. Лучше даже за руль не садиться Особливо 29 дев'ятого числа. Угу. Зрозуміла вас, дякую. Хочу ще поговорити про вакханалію з портретом Дональда Трампа. Він нещодавно приїхав у Колорадо, побачив там свій портрет у капітолії, сказав, що виглядає він жахливо і навмисно намалювали його таким некрасивим. І ось тепер ми бачимо в новинах, що шановний бункерний дід передав Трампу його новий портрет. Что это таке влада, какой містичний знак? Навмисна какая-то картина с плохой энергетической силой для американского президента? Или просто, снова же, такая улесливость вот этой вот русской души? Ну, во-первых, можно картину нашпиговать всякими элементами прослушивания, там, всякими делами, знать, как, чего делает Дональд Трамп, особенно если он картину принес у себя в Мара Лага или значит, в Белом доме. Ну, в общем, это супер классно. Потом, э -э, как вы понимаете, Ника Сафронов нарисовал эту картину по заказу Юрия Ковальчука, идеолога войны против Украины. Ник Ника Сафронова я лично знаю. Я его делал гороскоп, короче, он даже сказал, когда он родился, и что время его рождения 5.05 вечера в Ульяновске. А Ульяновск это от слова Ленин, Ульян. Uh -huh. в переводе «душегуб». с душегуб. Понимаете, в чем дело? дело не в этом. Дело в том, что я проконсультировал Никаса Сафронова, миллионера, кто не знает, у него очень куча бабла, но он мне не заплатил деньги и кинул вообще, понимаете, просто кинул конкретно. Но дело не в этом, что он как бы со мной неправильно обошелся, дело все в том, что он подарил картину буквально недавно в феврале месяце папу Римскому. Папа Римский после этого слег, mm -hmm. чуть не умер. И теперь он начинает по-новому говорить, научиться говорить там, и так далее. Эх, не знаю, вот что случится с Дональдом Трампом после того, как черный маг, фактически художественный, да, Ника Сафронов, на которого работают черные рабы, там их 100 человек, и все, понимаете, такая производительность труда у Ника Сафронова, тысячи картин, за месяц. <laughs> Это надо уникально быть. Он там ставит росписи и везде продает налево-направо. Вот понимаете, так как некоторые пишут книги, вместо них и пишут именно черные рабы. Там вот эти люди, которые занимаются литературой, так есть и в художестве. А он экономит каждую день, каждую копейку, да, еще и примес снимает женщину. Он считает, что в любой момент он может переспать с любой, и любая согласится. Особенно если она полненькая, и толстым. Он предпочитает толстых. Uh -huh. Матимемо, звісно, на увазі, проте сподіваємось, нам ця інформація ніколи не пригодиться. Хочу запитати вас про плани Росії, тому що домовленості говорять про те, аби не обстрілювати критичну інфраструктуру і тому подібне. Про те, чи може Росія влаштувати масові атаки саме на громадські цивільні об'єкти інфраструктури, школи, садочки, просто багатоповерхові будинки. Чи є в. планах самая подибней Дии? Ну, смотрите, мальчик, сооружающий вот такой символ, вот э, девочки, парад купающихся красивых девочек перед э, толпой на берегу. Короче, он будет сейчас пытаться бить по школам, по детсадам, по больницам, причем по детским больницам, и как можно убивать детей, понимаете, в чем дело? Вот, ну, самая сейчас главная задача, чтобы... Там народ начал быть возмущен, взмолился, Зеленский заканчивает эту войну. Поэтому это не случайно. Если вы видели, как сколько летело бомб на Ахмаде, да, это в Киеве, угу. подряд летело 5-6 штук. Я просто это видел в телеграм-канале в одном из них. Это была четко запрограммированная ситуация. Уничтожать детей, чтобы народ запретил Зеленскому продолжать войну, и чтобы Зеленский капитулировал. Вот такая вот ситуация. Поэтому не случайно вот такая ситуация у нас была совершенно недавно. Враг специально бил под детским заведением в Сумах, да, и дальше это он будет делать и продолжать и в других городах Украины. Поэтому как только слышим сирену, сразу все в подвал, да. Вот и, кстати, вот я вчера на своем канале кто еще не подписался на мой канал делал прогноз, что кривой рог над ним какой-то такая благодать есть. Смотри, как они стреляли по кривому рогу. Нет ни одного убитого человека. А буквально у меня был вчера эфир, я сказал, что Кривой Урок не пострадает в целом. Именно жители этого города не пострадают. И сбылось оно все сто процентов. Ни один человек не погиб, а какая была, а сколько было летело на Кривой Рок Шахиру. Понимаете? Є ще одна тривожна історія, тому що насправді зараз росіяни намагаються вербувати дітей, підлітків та й, в принципі, будь-кого з українців, які можуть зробити певні теракти в Україні. Чи можливі в квітні місяці саме якісь масштабні теракти в нашій державі? Ну, найбільшої теракт це був з бабушкою, яка зайшла в міліцейське відділення. Після Этого... Я думаю, все теперь будут сто процентов думать, они являются они этими идиотами, да, которые входят. Но на затмение так, такое часто бывает. Я думаю, в апреле этого уже не будет такого. Но вот самый опасный эпицентр вот сейчас середина на конец марта месяца. Но думаю, после 1 апреля, именно в апреле месяца уже вот такого уже не будет. Вот это апофеоз, апогей вот этих взрывов, где подростков или где-то какая-то бабушка приходит значит, в полицейский участок и сама умирает в каких-то неимоверных муках. Точно хочу вас запитати ще про Олександра Усика, тому що не так давно ми побачили, що він захистив свій, свою дисертацію. Став доктором філософії, зробив він це в Харківському університеті права. Дехто стверджує, що Усик може почати політичну кар'єру. Що думаєте, ви з цього приводу? Чи дійсно Олександр Усик хоче бути зав'язаний в українській політиці? Да, дорогие друзья, вы же на моем канале не были. Еще год, я полгода назад об этом говорил, еще перед Новым годом. И там у меня даже ТСН брал новогодний, это канал 1, 1, где я говорил, что главным кандидатом, который будет для Зеленского самый опасный темная лошадка, это будет Усик. А вот только сейчас вы об этом узнаете. А я знал давно-давно об этом. Конечно, Александр Усик идет в политику, безусловно. І як ви думаєте, в останній бой, який він виграв, в якому дітям він був, дорогі друзі? Хто його Він Там був гетьманом? Ну так, дійсно. Цікаво, будемо спостерігати за ситуацією. І наостанок хочу запитати у вас, що буде з українською гривнею? І чи будуть рости ціни на продукти якимись неймовірними темпами в найближчий час? На продукты точно будут расти, как во всем мире очень так растут, но таких цен, как в Америке, на яйца не будет. У нас будет более-менее примерно 80-90 гривен, да, сейчас где-то примерно стоит. Ну, трошку меньше, а, потому что ковид 50 а, ну, вид 50, да, ну, самые большие яйца у него будут. Вот, ну, не как в Америке, где, значит, в Калифорнии цены там даже 15 долларов за 12 штук, то есть одно яйцо – доллар, понимаете, mm -hmm. Это если бы у нас одно яйцо стоило 40 гривен, вот такого точно не будет. Гривна будет более-менее стабильная, но осенью она немножко опустится, да. Поэтому не пугайтесь, если она будет там 46, 47, 48 за доллар. Поэтому такая ситуация. А в целом более-менее стабильная, как бы ситуация сохранится. Ну и нам подкинет Евросоюз еще кэш, ну, финансовую обеспеченность, да, в том числе и евро. Я бы вам обеспокоил бы вас за доллар, дорогие друзья. Если есть возможность избавиться у вас от запасов наличных долларов и перевести их в евро, быстренько это делайте. Я уверен, что при Дональде Трампе будет настолько масштабный кризис этой осенью, что будет дефолт доллара. Это первый астролог, который об этом говорит. Ну що ж, запам'ятали, собі засвоїли і робимо висновки. Дякую вам, влада, за цю розмову. Від вас, друзі, ми дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал, на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось!